Один мудрец спросил своего ученика: «Почему, когда люди ссорятся, они кричат?» «Наверное, потому что теряют спокойствие», — ответил ученик. «Но зачем кричать, если человек стоит рядом?» — снова спросил мудрец. Ученик задумался, но ответа не нашел. Тогда мудрец сказал: когда люди ссорятся, их сердца отдаляются. И чтобы услышать друг друга, им приходится кричать. А когда люди влюблены, они говорят тихо, потому что их сердца совсем близко. А иногда им даже не нужны слова, они понимают все по глазам. Так что в следующий раз, когда захочешь повысить голос, вспомни: чем громче крик, тем дальше вы друг от друга.